Настя, ну смотри, то есть как бы что? Якобы щебенка, Дмитрий говорит, да? То есть металл, да? Видно. Шифер, осколки стекла, видно. Осколки рубероида, линолеум какой-то. Ну все, в общем, остальное. Водоем, вот здесь зафиксируешь, что вот это водоем. Было... А это у нас что, родники там? Это дальше родники, это как раз родниковый овраг. Мгм. То есть отсюда он начинается, дальше идет там. То есть это все Через попадет в деревню. почву, в итоге в воду. Скорее всего, да. Здесь вот какой-то это шифонера видно. То есть, ДСП кусок. да. То есть шифер, вот смотри, ну асбест. Ага. Что это такое? То есть, понимаете, какая категория этих отходов? Ну, я думаю, что это особо опасные. Да? Для- Ну, особо, не особо, вопрос в другом. Ну, после Потому этого что, понимаешь, рекультивировать надо у будет этого почву. должен быть сертификат. То есть поле, ну да, слушай, ну вопрос в том, что поле, даже если они поле убивают, ну елки-палки. Ну вы в поле, если собираетесь строить, что-то продавать, ну зачем же вы водоохранную зону? Вот смотрите, вот этот Matching Life так называемый, ну у Северки 200 метров водоохранной зоны. Вот они все туда везут. Ну, понимаете, то есть как бы, причем с ребятами с этими нормально пообщались один-два раза, вроде услышали, угомонились. Это вот те, которые... Да, ну потому что они просто наемные, понимаете, их уже просто конкретно дальше нанимают. Вот. И они провоцируют местных жителей, потому что мне приходится... А ты, у тебя рубашка грязная, почему? Тебя избили? Нет, меня не избивали и так далее, но... Ну, немножко- толкнули, ты упал? Но Толкнули? я пытался обнять Дмитрия, чтобы подвести к этой куче, что он мне сказал, потому что он утверждал, что это щебенка. А в это время на меня другой человек накинулся. И уронил Ну, тебя. уронили и так далее. Вопрос в том, что, понимаете, то есть как бы можно на это... то есть мы лишний раз проблемы простым работягам не хотим, потому что эти чудики, они сошки, они шестерки, они вообще ничего не значат. Ну ничего не значит, Ну, понимаете? однако они... И вопрос в том, что мы сейчас с ними даже немножко, да, как бы, не знаю, то есть как бы свалили и так далее. Меня, ну дальше что? Ну, Понимаете, дальше что? Ну, как бы, это ничего не решит, проблему не решит. Вопрос в том, что сейчас целенаправленно провоцируется местное население и На заезжие конфликт. работники, потому что никого из местных, никто в этом не работает. Ну, потому Нет. что никто не местный бы не стал это уничтожать. Понимаете, никто бы не стал все это творить. Саша, у тебя вся спина грязная, они тебя изваляли, как И ты ничего, это я сам упал. сам упал. Напрасно Да. говоришь, что уронили. Зачем? Зачем мне так говорить? Знаешь, вот ты думаешь, мне проблемы для них нужны? Думаешь, мне вот проблемы для этих Они чудиков нужны? исполнители преступных приказов, Саша. Их не будет, найдут других. Надо, чтобы А не кто могли... эти приказы отдает? Вот вопрос в чем.